Ошибка, которую я была готова совершить ради трендовых выключателей. Всем привет! Мы с мужем делаем ремонт без дизайнера во вторичке и сейчас на этапе обустройства квартиры. По счастливой случайности я все-таки воспользовалась рекомендацией дизайнера интерьера и отказалась от идеи матовых выключателей. Вы только посмотрите, как они выглядят в процессе использования. Поэтому выбор был очевиден. И вот лаконичная модель розеток и выключателей уже у меня. Читай описание.